Оползни может быть внушительной, некоторые могут двигаться со скоростью более 160 км в час, что делает их одним из самых быстро движущихся масс грунта на Земле. Оползни – это геологический процесс, при котором слои Земли или скальные массы двигаются вниз под воздействием гравитации. Они не ограничены конкретными географическими областями. Оползни могут происходить в различных климатических зонах, от арктических регионов до тропиков. Как они образуются? Первым фактором, вызывающим оползни, является дождь. Вода насыщает почву, создавая давление. Таяние снега также является важным фактором. Кроме природных воздействий, человеческая деятельность может также способствовать образованию оползней. Вырубка леса, строительные работы и изменения в ландшафте могут увеличить риск возникновения. Оползни чаще всего происходят в горных районах, на берегах рек и озер, в районах с подвижной земной корой, в тропических и субтропических климатах, у активных вулканов, в районах с длительным замораживанием и оттаиванием, а также в тектонических активных зонах. Оползни могут быть крайне опасными, представляя серьезную угрозу для жизни, имущества и инфраструктуры. В зависимости от масштаба и скорости движения оползня, его последствия могут быть разнообразными. Оползни бывают различных видов в зависимости от того, как они образуются и в каких геологических условиях. Гравитационные оползни бывают поверхностными и глубинными. Поверхностные – это когда почва или породы скатываются или перемещаются вниз по склону под воздействием гравитации. А вот глубинные, вызванные передвижением блоков Земли вдоль смещения плоскостей. Также бывают глинистые, каменистые, солевые оползни, ледниковые, песчаные и лавинные. Виды оползней могут перекликаться и иметь смешанные характеристики в зависимости от конкретных условий местности. Некоторые свидетели оползней сообщают о том, что сопровождающий их звук может напоминать грозу, рев воды или гром. Многие оползни возникают после землетрясений, а некоторые происходят в океане, вызывая цунами. Несмотря на их разрушительные последствия, они играют важную роль в формировании ландшафта. Даже могут создавать красивые уступы и осыпи. Воздействие оползней на окружающую среду может быть значительными и охватывает разные сферы. Оползни могут привести к серьезным изменениям в ландшафте. Обрушение грунта и скал, перемещение больших массивов почвы и горных пород могут модифицировать форму местности, создавать новые низины и холмы. Разрушение оползнями природных сред, в том числе лесов и экосистем, может привести к потере биоразнообразия. Это может повлиять на местных видов, вызвав их миграцию, и увеличить риск вымирания некоторых из них. Оползни могут изменять состав почвы и ее физические свойства. Это способно оказать воздействие на сельское хозяйство, привести к загрязнению почвенных слоев и создать преграды для развития растений. Также оползни могут вызвать загрязнение водных ресурсов. В результате обрушения грунта в водоемы могут поступать тяжелые металлы, минералы и другие вредные вещества, что оказывает отрицательное воздействие на водные экосистемы. Оползни представляют собой мощные естественные явления, способные вызвать серьезные последствия для окружающей среды и человеческого общества. Глобальные усилия по мониторингу, предотвращению и управлению рисками оползней могут помочь минимизировать их негативные воздействия. В долгосрочной перспективе понимание природы оползней и их воздействия является ключевым фактором для разработки стратегий в области природопользования и борьбы с изменением климата. На этом у нас все. Надеюсь, вам было интересно. Если видео понравилось, поставьте нравится. Если у вас есть вопросы или комментарии, оставьте их под видео. И не забывайте подписываться. Нас ждет еще много интересного впереди. Всем здоровья!